Еще раз добрый вечер. С вами Александр Ренковский на канале Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрите телемарафон Единая страна, Единая краина. Бердивлет. Далее в этой студии будем говорить с Евгением Червоненко известным украинским политиком, экс-министром транспорта, экс-губернатором Запорожской области, ну и организатором и вдохновителем знаменитого ралли Ялта. Добрый вечер, Евгений Альфредович. Добрый вечер. Ну, давайте начнем с, с транспорта. Как вы думаете, что будет с транспортным сообщением в Крым? Очень плохая ситуация. Вы понимаете, то, что произошло, политические резоны, по которым, наверное, Россия произвела свою агрессию, я по-другому это назвать не могу, надо называть все своими именами, не учло очень много экономических реалий. И я не прерываю связи с, и с русскими и с казахами, я делаю огромный международный проект. Все прекрасно понимают, только политически никто сказать не может. Что касается транспорта, транспорт в единой Украине был своего рода логистическим полутупиком. Кроме Севастопольских портов, у некоторых планов больше направленных на туристическую составляющую. Оно находится на отшибе, и на сегодня черноморские порты Украины, угу. Николаев, Одесса, не совсем заполнены, потому что упал транзит. Россия ведет откровенную политику вообще, обхода всего транзита вокруг Украины. То есть в Тамане строится огромный порт, который перебьет и задушит своей величиной все наши порты. И... Это в Азовском море будет, да, порт? Нет, Или... нет в Тамане на, угу. на Черном, глубоководный, из-за больших. И своего рода делается объединенная транспортно-логистическая компания России, которая пойдет через Беларусь, объединять будет Россию и Казахстан. И то есть весь поток будущего, над которым работаю я, это шелковый путь, уйдет вокруг Украины. Все мои силы, вы спросили меня перед передачей, чем я занимаюсь, я пытаюсь в этом, ну как это назвать, в Дурдоме, наверное, больше порядка порой, и логии, и смысла. Здраво. Пытаюсь сохранить вот этот проект, которому посвятил почти 4 года, шелковый путь, соединив все законодательства. Все суть его на первом пару, этапе заключается в следующем. Это контроллерный поезд, который будет стартовать в Словакии, рядом с Ужгородом, угу. и идти через Украину, до загружаться в Украине, идти до Алматы и Харгоса, до Китая. Это все по железной дороге. По же... Но угу. вы представляете, траки заезжают, и вот почти 6 тысяч километров угу. до Китая идет со скоростью более тысячи километров в день. Это все реалика. То есть, или грузовик с прицепом огромный международный трейлер, или контейнера. Или морем, да, это могло Морем это несколько... от 40 до угу. 70 суток. То есть два месяца. А да? здесь 7 дней. Угу. Вот разница. Это революционный проект. И Китай утвердил программу Прыжок на Восток. То есть это... Я пытаюсь сохранить место Украины в будущих транзитных потоках. А в Китае, извините, в Китае там тоже широкая колея, там не надо пере. Там до свободной зоны экономической Харгос, дальше угу. китайская колея, у них как раз узкая. В Словакии заходят по широкой угу. колее. Все это проделано, продумано. Поезд должен был стартовать 7 марта, но конфликт, как да. говорится, все перечеркнул, сейчас обратно. Вернемся к Крыму. Да, Евгений Федорович, вот люди Коротко. сейчас напуганы, что 27 числа прекращается предварительная продажа 27 мая билетов, дальше купить нельзя, то есть говорят, что будет, что будет с пассажирским сообщением? Ну, это приговор Крыму окончательный, потому что я говорю откровенно, в среде я многих опрашиваю, у меня, честно говорю, моя, и все это в Крыму знают, моя семья 3-4 месяца сидит не в Монако, а в Крыму. Есть мои доводы, почему это не потому, что у меня не хватит денег. Потому что в Крыму это была моя родная земля, это были родные люди. Между нами никогда не было конфликтов, кто с запада, кто с центра, кто с востока. Я не верю в 97% за отсоединение, потому что 97%, поверьте моему опыту в Оранжевой революции, это значит, была бы революция в любой момент. Ее не было. Все это искусственно и обидно. Что получили в итоге экономически? Если сейчас остановятся поезда, то умрет даже все то, что настроено и где купили квартиры. Вот я вам скажу, и гостиницы. То есть фанаты Крыма, я боролся всегда, чтобы Крым был украинским Монте-Карло. В принципе, это сейчас декларируют русские. Но фанаты Крыма, как добраться? В очереди терпеть унижение от непонятной самообороны и какая пропускная способность? Второй момент. Ну, час-два надо стоять. В сезон автомобиле... Крыму необходимо 600 траков большими грузных, 40-тонных, вот этих, угу. с 20-тонными прицепами ежедневно. Товаров, продовольствия и так далее для функционала. Сегодня падает катастрофически. Возникает еще вопрос. Крымские перевозчики, они теперь кто? Почему это Украина им будет давать разрешение на международные uh -huh. сообщения, если они русские? И все бегут получать паспорта? Ж... В конфликте на железной дороге, думаю, виноваты те, кто просто по беспределу захватили эти вагоны. Это они... Ну uh -huh. что? Ну вот теперь любой Крым из захваченных вагонов выйдет на территорию Украины и будет, естественно, по закону возвращен обратно. О, насколько я знаю графики сбивает не у укорзанезницы а там что касается моста ну, я, я извините я спрашивал просто у людей которые допустим торгуют удобрениями другими там сыпучими большими грузами говорят мы не можем получить эти товары потому что Украина не отправляет она просто опасается за свои вагоны это это так на самом деле происходит тут взаимная ситуация Украина действительно, я могу сказать, что среди автомобильных перевозчиков, в частности в моей компании, многие владельцы откупались просто от каких-то то ли самообороны, то ли бандитов uh -huh. автовозов. У меня последних три трака месяц назад еле вырвались, и то на моих, говорится, связях, отношениях. Их просто не пускали. Мы перегородили пропускной пункт, и мне было деться, и они поехали дальше. Uh -huh. Пойдем дальше. Нефтяная перевалка умрет. В связи с этим Севастопольский порт умрет. Это зерновые, да? То, что Зерновые выделили? и угольные. Mm -hmm. Говорят, ничего, мы обойдем Керч, не надо себя обманывать. Вопрос моста поднимается четвертый или пятый раз. Сколько я в политике 20 лет, столько лет стоит этот вопрос. Поверьте мне, начиная от Тузловского конфликта и так далее, если бы по экономическим соображениям можно спорить об экономических соображениях, но то, что этот мост инженерно очень тяжело построить, практически невозможно. Из-за непредсказуемости вот этих Азово-Черноморских течений. А вы когда были министром, этот вопрос тоже поднял? Я сразу его снял как популистский. Угу. Мне положили выкладку гидрогеологии. Этот мост, он будет не золотой, он будет из бриллиантов. Это раз. Второе, никто не дает э, гарантии его, что он устоит. С, вы не недаром начался разговор о подземном какой то туннеле. тоннель 100 метров с лишним Да, под только землей, пусть но... скажут, какая там порода для тоннеля и сколько это будет стоить. А вы Нет. знаете, да, какая? Я туннель? не собираюсь комментировать, не хочу портить отношения. Я понял. Я не вижу радужного будущего. Порваны кредитные связи, экономические. Я знаю, что среди военных, даже не комментирую их поступок, почему они предали присягу. У меня вообще впечатление, что трагедия страны сегодня не в конфликте, а трагедия страны в том, что все силовики, ну армия меньше, а вот все милиция, налоговая прокуратура, СБУ, они забыли, что это их и армия тоже, их профессия защищать. Вот находят какие-то причины, почему они уходят, почему они стоят пассивно, угу. почему они сдают. Вот все забыли. Пока все силовики, при Кучме такого не было, ездили, ездят, особенно в последнее время, на дорогих иномарках и крышевали всем, у кого зубов не было. Это было хорошо. А как воевать, так и воевать некому получается. То, что произошло в Крыму, я думаю, когда-то наши страны договорятся и будет восстановлен какой-то статус-кво, я в это верю. Пока мне обидно в тройне, в четырьме, потому что я, как говорится, не словом, а делом хотел видеть Крым достойным украинским курортом. И в принципе, то, что я вкладывал силы и деньги, и то, что я находил понимание в правительстве Крыма, Количество туристов, в том числе и русских, каждый год увеличивалось. У нас есть а, небольшой фрагмент. Это то, что делали вы, а фрагмент из того, что делал я, как, как журналист, снимал. Это правда фрагмент еще из Ялтарали первого 2005 го или это второе было в 2005 Первое. году? Первое. 2005 -го. В этом году десятое должно да. быть. Да, а, попрошу сейчас режиссера показать, и там есть фрагменты вашего Видите, никто не верил, когда я спорил, что сюда придут корабли. Два огромных лайнера туристов пришли именно на воду. Это придут и инвестиции. Здесь будут гостиницы. Здесь будет нормальное украинское. Ну не Монте-Карло, но Анталия. И мы с, с работой просто снимем все политические разговоры. Украина ⁇ она для всех. Ну вот такой вот фрагмент уже десятилетней фактически давности. Что, уже что, лет. Да, что, что с этим проектом? Грустно. Грустно, что вмешалась политика. Грустно, что меня не слышали. Хотя Ялтарали это знают все Ялтинцы. Это их заработки, а для мэрии это было 4 бюджета месячных. Просто за две недели или за неделю гонки. Мне оно обходилось колоссальные деньги свыше миллиона долларов. Я докладывал каждый год, по сути. Говорю откровенно, я не считаю, что... А я на выкинул. что вы рассчитывали? Ну, вот, я, я понимаю, что <свы> вы фанат этого всего дела, но что-то же вы хотели получить в конечном итоге? Во мне, у меня две жизни. Одна жизнь, я думал, закончилась никогда не говоря никогда. Я сейчас 32-й в мировой классификации, самый старший профессиональный гонщик в топ-100. Чемпион Кубка Европы прошлого года, серебряный призер чемпионата Украины и бронзовый призер чемпионата Болгарии среди профессионалов прошлого года. Я в гонке в прошлом году получил инфаркт в Болгарии. Уколол Вольтерен и доехал в гонку, потом в Израиле зимой была операция. Сейчас я прошел полностью медкомиссию и возвращаюсь в ралли. Буду первым, кто после инфаркта. Смотрите, вторая моя жизнь политическая и менеджера. Я не хотел болтать. Если Бог мне дал силы и возможность стать первым советским профессионалом, заработать тогда, развить это все. Мне не страшно ни люстрации, ничего. Мне страшно уехать из этой страны. Потому что мне просто... Есть деньги, допустим, но мне будет скучно работать и жить. Я не животное, я не утка, чтобы жить. Или как собаки, знаете, собака и так домой хочет. Обидно, что я пытался делать то, что не делали политики. И мне получалось. Меня все узнают в Ялте. Я ходил без охраны. Я любил эту землю и страну. Мне сейчас трудно ответить на вопрос моего шестилетнего сына, у него завтра день рождения. Он говорит, а что с моим джипом будет, на котором он открывал всегда Ялту? Мне трудно ответить людям, они обмануты, они уже прозревают и понимают, что они как в концлагере экономически, по кредитам, по счетам, по визам, по всему. Что будет? Отвечаю на ваш вопрос. Я никогда не сдаюсь. Я обратился в ФИА. Они дали жесткий ответ – в принципе, они не признают Россию, и это украинская mm -hmm. территория. То есть этап чемпионата Украины и этап кубка Европы и кубка мира за вами, с украинским флагом. Я вам скажу больше, пусть меня бьют палками, но всегда война заканчивается, гонка в конце сентября, заканчивается миром. И мы не избавимся от экономики с Россией, и все-таки я верю в здравый смысл, что мы не станем врагами навсегда. Я все-таки говорил с президентом и Русской Федерации, с влиятельными людьми в России, потому что в 2004-2005 году еще шла оранжевая революция. Я считал, что нам надо провести первыми переговоры с соседом, а потом ехать в Штаты. Хотя я про западный политик. У нас есть связи. Я не услышал слова «нет». Люди в России тоже хотят донести на самый кремлевский верх идею, что не позорные байкеры эти, которые там ездят с лозунгами по чужой стране, а такое мероприятие, как Кубок Президентов, и оно Кубок Президентов 10 лет, может создать вместе с Пенчуковской инициативой Ялтинской площадку для диалогов. В 21 веке надо разговаривать не вот этими людьми в масках, а разговаривать людьми в элите, взявшие на себя ответственность за судьбы других людей, разговаривать разговором. Я не услышал слова нет в России и понимание, что, я вам скажу больше, я поставил условие, украинские флаги это украинский этап будет первым и висеть. Тяжело задумались, потому что понимают, как это трудно будет, но пока оставили в сторону. Есть один момент, Какой? это к Ялтинцам: угу. как доберутся болельщики, туристы, как доберутся западные гонщики, которые боятся теперь вот этого военного конфликта и самое главное. Страховой случай Крыма не признает никто. Как для гонок, если машины по полмиллиона долларов есть, в том числе и, я, и жизнь застрахована профессионалов на миллионы долларов, не работает ни одна страховка. Как приедет телевидение. Какие возможные эксцессы. Ну, вот, ни один самолет по, не летает, кроме как из Самолеты России, закрыты. Да? Самолеты, пространство закрыто. Понимаете, и та компания, которая прилетит сейчас в Крым, она будет лишена права по правилам ИКАО летать в Евроконтроле uh -huh. в Европе. Как это все сделать? Не хочется думать, что 10-е юбилейное не состоится. Это дело моей жизни, неприбыльное. Я тратил и тратил деньги, потому что я заканчиваю тем, чем начал. Мы в этой жизни только гости, знаете, немного погостим, мы станем уходить, кто раньше, кто поздней, все поначалу было просто, но жизнь бежит быстрее, мы бежим за ней, как свеча горяча. стекает струйкой воска тихо жизнь моя, и нет пути назад. Никогда не клянись, что проживешь как надо жизнь, смотри судьбе в глаза. Я хотел остаться в истории Крыма как человек, сделавший не просто тем, что у него вилла в Крыму, у меня не вилла, а квартира, а, и просто он вот такой, а просто хотел сделать рабочие места, и то, чтобы простые люди улыбались при моем имени. Это тоже эмоции, и это тоже, знаете, дела и патриотизм. Меня могли ругать за Ялту, отзавидовать, отзав... но никто не мог спорить, что это до этого года и есть пока. Самое известное соревнование в Восточной Европе. Ну и Кубок Европы все-таки, да? Это, Это и не... Кубок Мира, и чемпионат. На, Это... на 15 год мы получили уже право, компания моя Червоненко Рейсинг, на проведение чемпионата Европы, который сейчас является очень престижным. В принципе, был возможен и мир. Но говорить сегодня о чем-то, можно очень только грустно. Единственное, можем помолиться, у меня сегодня... У всех людей сегодня Пасха. Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всех, как сама, и сказать, что мы граждане Украины, как и татары, как и все, и нам надо найти все-таки мужество, побороть свой страх, идти вперед, потому что мне порой так страшно слышать со всех сторон, что вот ценой крови этой небесной сотни и мужество тысяч людей, миллионов людей состоялось то, что было в феврале, а опять возрождаются старые схемы. Опять кто-то на пепелище хочет заработать, аж тошнит уже. Наверное, поэтому я не в правительстве и не нужен. Евгений Червоненко, Евгений Федорович, вам спасибо за такую искреннюю, откровенную Я хочу беседу. всем жителям Крыма сказать, что мы их все равно любим. Спасибо. Евгений Червоненко, политик, экс-министр транспорта, экс-губернатор Запорожской области и по-прежнему, я надеюсь, будет организатором, вдохновителем и создателем ралли Ялты 2014-2015 и так дальше, был гостем нашей студии. Оставайтесь с нами.